Тебе, Господи, воздвигу душу мою, Боже мой, на Тя упова, да не постыжуся вовек, ниже да посмеют меся врази мои, ибо все терпящие Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконнующие вообще. Пути Твоя, Господи, скажи ми, и стезям Твоим научи мя, настави мя на истину Твою и научи мя, яко Ты си Бог, спас мой, и Тебе терпех весь день. Помяни щедроты Твоя, Господи, и милости Твоя, яко от века суд. Грех юности моя и неведения моего не помяни, по милости Твоей помяни мя Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и прав Господь сего ради законоположиться грешающим на пути, наставит кроткие на суд, научит кроткие путем своим. Все пути Господни, милости и истина, взыскающим заветы Его и сведения Его, ради имени Твоего, Господи, очисти грех мой много бы есть. Кто из человек, бояйся Господа, законоположит ему на пути Его же из воли, душа Его во благих водворится, и семя Его наследит землю. Держава, Господь, боящихся Его и завет Его явит им. Очи мои вынука Господу, яко то исторгнет от сети нози мои. Призри на мя и помилуй мя, яко единороды нищий есть маз. Скорби сердце моего умножься от нужд моих изведи мя. Вижь смирение мое, труд мое, остави вся грехи моя. Вижь, враги моя, яко умножишися, и ненавидением неправедным возненавидишь мя. Сохрани душу мою, избави мя, да не постыжуся, яко уповах на тя. Не злобиве и праве, и прилепляхуся мне, яко потерпех тя, Господи. Избави, Боже, Израиля от всех скорбей его. Суди ми, Господи, оказни злобою моей, уходи, и на Господа уповай, не изнемогу. Искуси мя, Господи, испытай мя, разжди утробы моя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоугодих воистине Твоей. Не седох сонмом суетным, и со законопреступными не вниду, возненавидях церковь лукавнующих, и с нечестивыми не сяду, умыю в неповинных руцы мои, и обыду жертвенник Твой, Господи, еже услышите ми глаз хвалы Твоя, и поведайте вся чудеса Твоя. Господи, возлюбих благолепие дома Твоего и место селения славы Твоя, да не погубишись нечестивыми душу мою и с мужей кровей живот мой, еже в руку беззакония десницы их исполнится мзды, аже не злобою моей уходих, избави мя, Господи, и помилуй мя, нога моя ста на правоте, церковь благословлю Тя, Господи. Господь, просвещение мое и спаситель мой, кого боюся, Господь, защититель живота моего, от кого страшуся, негда приближайтесь на мя злобнущим, еже смести плоти моя, оскорбляющий мя и врази мои тизни, могоши и подоша, аще ополчится на мя полк, не убоится сердце мое, аще восстанет на мя брань, на него озуповаю, едино просих от Господа, то взыщу, еже жить ими в дому Господне вся дни живота моего, зреть ими красоту Господню и посещать и храм святый Его, яко скры мя в селении своем, в день зол моих покры мя в тайне селения своего на камень вознесе мя, и ныне се вознесе главу мою на враги моя, обы дух и пожров в селении Его жертву хваления и воскликновения, пою и воспою Господи ви. Услыши, Господи, глаз моим же возвах, помилуй мя, и услыши мя, Тебе рече сердце мое, Господа, взыщу, взыска Тебе лице мое, лица Твоего, Господи, взыщу. Не отврати лица Твоего от меня, и не уклонися гневом от раба Твоего. Помощник мой, буди, не отрини меня, и не остави меня, Боже, Спасителю мой. Яко отец мой и мать моя остависты мя, Господь же восприят мя. Законоположи ми, Господи, в пути Твоем, и настави мя на стезю правую враг моих ради, не предашь меня в души стужающих ми, яко восставши на мя свидетели неправедни и солга неправда себе, верую видите благая Господня на земли живых. Потерпи, Господа, мужайся, и докрепится сердце Твое, и потерпи, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже!
Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. К Тебе, Господи, воззову, Боже мой, да не премолчишь от меня, да никогда премолчишь от меня и уподоблюся нисходящим в ров. Услыши, Господи, глас моления моего, внегда молитимися к Тебе, внегда воздетими руцы мои ко храму святому Твоему. Не превлеци меня, согрешники, и сделающими неправду не погуби меня, глаголющими мир с ближними своими, злая же в сердцах своих. Дашь им, Господи, по делам их, и по лукавству начинаний их, по делам руку их дашь им, воздашь воздаяние их им, яко не разумеши в дела Господние, в дела руку Его, разоришь я и не созиждешь я. Благословен Господь, яко услыша глас моления моего, Господь, помощник мой и защититель мой, на Него упова сердце мое и поможи ми, и процвете плоть моя и волею мою исповемся Ему. Господь, утверждение людей своих и защититель спасения Христа своего есть. Спаси, люди Твоя, и благослови достояние Твое, и упаси я, и возьми я до века. Принесите, Господеве, Сынове Божии, принесите, Господеве, Сыны Овни, принесите, Господеве, славу и честь, принесите, Господеве, славу имени Его, поклонитесь, Господеве, во дворе святем Его. Глаз Господень на водах, Бог славы возгреме, Господь на водах многих. Глаз Господень в крепости, глаз Господень в великолепии, глаз Господа сокрушающего кедры, и строит Господь кедры ливанские, и стенит я, яко тельца ливанска, и возлюбленный, яко сын единорог, глаз Господа пресецающего пламень огня, глаз Господа стрясающего пустыню, и стрясет Господь пустыню кадийскую, глаз Господень свершающий елени, и открыт дубравы, и в храме Его всякие глаголят славу. Господь потоп населяет, и сядет Господь царь в век. Господь крепость людям своим даст, Господь благословит люди своя миром. Вознесу тебя, Господи, яко подъял мя си, и не возвеселилась и врагов моих о мне. Господи, Боже мой, возвах Тебе исцелил мя си. Господи, возвелыйся от ада душу мою, спас умяйся от нисходящих в ров. Пойте, Господи, ве преподобнее Его, исповедайте память святыни Его, яко гнев в ярости Его и живот в боли Его, вечер во дворице плач и за утро радость, а жерех в обилии моем не подвижусь и вовек. Господи, волею Твоею подашь доброте моей силу. Отвратил же еси лице Твое, и бых смущен, к Тебе, Господи, воззову, и к Богу моему помолюся, кая польза в крови моей, внегда сходите мимо истление, еда исповесться Тебе персть или возвестит истину Твою, слышу, Господь, и помиловай мя, Господь, бысь помощник мой, обратилась и плач мой в радость мне, растерзалась и в речище мое, припоясал мя си весельем, якогда воспоет Тебе слава моя, и не умилюся, Господи, Боже мой, вовек исповемся Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и вовеки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоей избави мя, изми мя. Преклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя. Будем и в Бога защитителя, и в дом прибежище еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое си Ты, имени Твоего ради наставишь мя и припитаешь мя, изведешь мя от сети сия и уже с крышами, яко Ты си защититель мой, Господи, в руце Твои предложу дух мой, избавил мя си, Господи Божий истины, возненавиделась и хранящая суеты вообще, аж на Господа упова,
возрадуюсь и возвеселюсь о милости Твоей, яко презрелыйся на смирение мое, спаслыйся от нужд душу мою, и неси меня затворил в руках вражек, поставилыся на пространне нозе мои. Помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеся яростью око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе в болезни живот мой, и лето моя в воздыханиях, изнеможе нищетою крепость моя и кости моя смятошися. От всех враг моих был поношение, и соседом моим зело, и страх знаемым моим, видящий мя вон бежаши от меня, забвен бых яко мертв от сердца, бых яко сосуд погублен, яко слыша гождение многих живущих окрест, негда собратися им купинамя, приятие душу мою совещаша, аж же на тебя, Господи, упова хрех, ты си Бог мой, в руку твоей жребий мои, избави Бога из руки враг моих и отгонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостью Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивые и снидут в ад. Немы да будут усны льстивые, глаголющие на праведного беззаконие, гордынью и уничижением, коль многое множество благости Твоей, Господи, и уже скрылось и боящимся Тебе, соделаясь и уповающим на Тя пред сыны человеческими, скрыши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческо, покрыши их кровью от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость свою в ограде ограждения, от жерех во иступлении моем, отвержен есть от лица очию Твоею. Сего ради услышал иси глас молитвы моя, негда возвах Тебе, возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь, и воздает излиша творящим гордыню. Мужайтесь и докрепится сердце ваше все уповающее на Господа. Блаженни их же оставишься беззакония, и же прикрышися греси. Блажен муж ему же не вменит Господь греха, ниже есть во стех его лесть, яко умолчах обетшаша кости моя, отъеже звать ими весь день, яко день и ночь тяготе на мне рука Твоя, возвратихся на страсть, егда он земи терн. Беззаконие мое познах и греха моего не покрыв, грех исповем на мя беззаконие мое, Господи, ви, и Ты оставил и синечестие сердца моего. Зато помолится к Тебе всяк преподобный во время благопотребно, бачив в потопе вод многих к Нему не приближатся. Ты си прибежище мое от скорби, обдержащее мя радости моя, избави мя от обышедших мя. Вразумлю Тя и наставлю Тя на путь сей, вон же пойдеши, утвержу на Тя очи мои. Не будете, яко кони меска им женесть разума, браздами и уздою челюсти их востягнеши, не приближающихся к Тебе, многие раны грешному, уповающего же на Господа милость обыдет. Веселитесь о Господе и радуйтесь о праведни, и хвалитесь о всеправии сердцем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас! Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас! Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь! Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши! Владыко, прости беззаконие наше, святые, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим.
и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смиренную мою душу посети, Господи, во гресе все житие и ждившую, им же образом блудницу, прими меня и спаси мя. Преплавая пучину настоящего жития, помышляю бездну многих моих зол, и не имея кормителя помышлений, Петрову провещаваю те глаз, спаси мя, Христе, спаси мя, Боже, яко человеколюбец. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, скоро совнидем в невестник Христов, да все услышим блаженный глас Христа Бога нашего. Придите, любящие небесную славу, сопричастницы бывшей мудрых дев, уяснивши свящи наша верою, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Душе покайся прежде исхода Твоего, суд неумытен, грешным есть и нестерпимый. Возопи Господу в умилении сердца, согреших Ти в ведении и неведении щедрый, молитвами Богородицы ущедри и спаси мя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Тебе, Господи, единому благому и непамятозлобному, исповедую грехи моя, Тебе припадаю, вопия недостойный, согреши, Господи, согреши, и нетим достоин возрети на высоту небесную от множества неправд моих. Но, Господи мой, Господи, даруй мне слезы умиления, единой блажи и милостивой, якода имя Тя умолю, очиститеся прежде конца от всякого греха. Страшно бы и грозно место имам пройти, тело разлучився, и множеством мрачной и бесчеловечной демонов срящет, и никто же в помощь спутствуя или избавляй, тем припадаю Твоей благости, не предашь обидящим мя, ниже да похвалятся мне врази мои благи, Господи, ниже да реку, в руки наши пришел еси, и нам предан еси. Ни, Господи, не забуди щедрот Твоих, и не воздашь мне по беззакониям моим, и не отврати лица Твоего от меня, но Ты, Господи, накажи мя, обаче милостью и щедротами враг же мой да не возрадуется о мне, но гаси его на мя прещение, и все упраздни его действо, и дашь мне к Тебе путь неукорный, благи, Господи. Занеже и согрешив, не прибегов ко иному врачу, и не прострох руки мои, а к Богу чуждему, не отрини убо моления моего, но услыши мя Твоею благостью, и утверди мое сердце страхом Твоим, и да будет благодать Твоя на мне, Господи, яко огонь попаляй нечистое во мне помыслы. Ты боиси, Господи, свет паче всякого света, радость паче всякие радости, упокоение паче всякого упокоения, жизнь истинная и спасение пребывающее во веки веков. Аминь.